Вітаю для вас в ефірі. Знову актуальне інтерв'ю. І нова актуальна тема, яка буде сьогодні в нас в студії обговорюватись, це введення в експлуатацію ділянки захоронення неутилізованих промислових відходів за адресою об'їзна 17. Як відомо, то ця ділянка була збудована ще на початку 90-х для потреб заводів Електрон та південного радіозаводу. Сьогодні у нас Студії голова депутатської комісії з питань екології та санітарного стану міста Любов Федорівна Гняда. Любов Федорівна, от це питання вже підіймалось у нас в місті на сесії у листопаді. І давайте от з вами згадаємо, як міський голова відповів на це питання. Значить, дійсно, там знаходиться полігон промишлених відходів, не битових. Причем он недостроенный, введена была в свое время первая очередь. Развитие его позволяет достраивать и захоранивает там вещества третьего, второго и первого класса опасности, но уже выше не бывает. Строил в свое время электрон для нужд электрона и Юрза оно было пущено, была дорога туда, оно было огорожено, там было КПП, там было освещение, все. Потом, когда вот это все произошло, значит, за него забыли, плюнули, ни дороги нет, ни огороды, ограждения нет, света нет. Там кто-то даже умудрился полезть и поднять, сорвать плиты. Вот это литые железобетонные емкости, там было захоронено где-то 230 тонн, ну вот таких вот отходов. Вот, это туда полез в свое время, вот, принадлежит оно электрону. Электрон, вы, вы понимаете, он ликвидируется, все, и это государственное предприятие. И решением Кабмина оно передано для поводжения, что нибудь будешь там делать, государственному предприятию экоресурс. Чем они там будут пока заниматься? Это можно только догадываться. Я, я тоже могу сейчас много рассказать. опыта у меня как бы жизненного достаточно, чтобы я мог бы предположить, что там будет происходить. Вот. Пока ничего не происходит. Пока они немножко облагородили территорию, дорогу, как бы пробили туда, охрану поставили. Какие-то такие подготовительные обращаются к нам за вопросом оформления земли, вот, но это государственное предприятие, вот, то разрешение дает областная рада, вот, будут они там заниматься. То есть государство передало государственному предприятию, государственную собственность. Что будет? Естественно, наверное, будет использоваться по назначению: назначение захоронение неутилизируемых отходов. Проектом это все предусмотрено. Я против этого, вы должны знать, я торможу это как могу, как городской голова. Ну но, но как я могу? Задерживаем эти все работы, потому что действительно, если бы у нас на предприятиях Возвока, допустим, или там гарант инвеста, или э, востокруды были отходы, там второй-первой категории опасности, нужен был, был такой полигон. У нас на території міста таких предприятий немає. Щоб були такі от відходи. Значить, треба, можна предположити, що їх будуть привозити. Надо це нам? Я считаю, не надо. Що ж, як бачимо, міський голова міста вже тримає на контролі це питання, що це для нього не новина. А от для вас особисто, як для голови екологічної комісії, ось що ви можете сказати про цей об'єкт, що вам відомо. За, за, этот объект мне известно еще с августа месяца, потому что эта информация была в интернете. Ну, обсуждение как бы на комиссии у нас прошло, но это такое негласное обсуждение, потому что документально к нам не поступали никакие документы, которые мы могли рассмотреть, обсудить. То, что сказал Низкий голова, это правильно, потому что он там ответил, что этот вопрос, хоть на нашей земле этот объект и построен был еще в 90-х годах прошлого столетия, и этот объект строился именно для потребностей двух предприятий огромнейших, которые в желтых водах у нас были, электрон и Юрс, на сегодня, они уже не работающие предприятия. И планировалось там производить захоронение производственных отходов гальванического производства. То, что планируется сегодня, мне ничего не известно. Давайте вот на, на этом, что да. вот, планируется делать. Якщо раніше, це який був класний баспак, який планується на приклад? Ну, в прошлому по, по работе Юрза, допустим, я могу сказать. Ну и Гальваника Электрона тоже идентичная. Там у нас были отходы, которые планировались, это третий класс опасности. То, что касается отходов, я просто для населения скажу: есть четыре класса опасности отходов производственные, ну любых отходов. На четыре класса они делятся. Вот, честно, первый класс это очень опасные отходы. Второй класс ⁇ это высокоопасные отходы. Третий класс ⁇ это малоопасные отходы. То есть, если в прошлом столетии это планировалось для третьего класса отходов, то сегодня это планируется для первого третьего класса отходов, откуда я знаю об этом, что вот такие отходы будут? потому что мне сказал директор этого предприятия, когда он ну, приходил неофициально на прием, но ну, просто беседа на у нас была. На беседе. Да, в да. официальном беседе у нас состоялась такой разговор. Он сказал, что там планируется захоронение отходов производственных первого третьего класса опасности. А вот первый класс на баспеке для желтоводцев, которые там поруч проживаются, веселые ванни, в Калачут. Ну, Чем воно может быть? Что я могу сказать, я не, видел, не видела. Допустим, мне принесли и сказали, что вот там будет захоронение хрома. Это одно воздействие. Там захоронение кадмия. Это второе воздействие. Это те тобто, вещества, которые могут ходить в эти отходы. И вот их воздействие разное. Единственное, что я могу сказать, что здесь захоронение не будет производиться радиоактивных отходов, нефтепродуктов не будет захоронение происходить не будет происходить захоронение веществ, в которые входят тяжелые металлы, потому что это не допускается санитарными нормами. Они там переработка и их извлечение этих тяжелых металлов производится. А так захоронение вот этого не будет. Какие вещества будут входить в эти отходы, я ничего не могу сказать, потому что у меня нет документа официального, вот, допустим, вот такие отходы оттуда-то будут вестись, а вот такие отходы оттуда Для нашого міста таких відходів у нас на сьогодні практически немає, щоб використовувати этот полігон для захоронення. Ну, от е, є висновок Міністерства екології та природних ресурсів України. Що ви можете по цьому висновку сказати? Чи достатньо тої інформації, яку от? Ну, что стоит? я могу сказать? Вот этот вы, вы, высновок у меня сейчас на руках. Ну, цього висновка я взагалі не можу нічого сказати, тому що з вот я прочту, щоб населення услышано. Розглянувши наукову еколога експертну оцінку, підготовлену державним підприємством Центр екологічних ініціатив супровідний лист, який направляв цей центр, яка є складовою та невід'ємною частиною даного висновку. Міністерство вважає. Заможливо визнати екологічну допустимість прийнятих у наданих матеріалах рішень та надати їм позитивну оцінку за умови дотримання вимог природоохоронного законодавства. Ну от, смотрите, вони дають положительну оцінку, но тим не мені, говорят, що обов'язково обязательно додержуватися требования закон, законодавства по екології. Да, а, а это о чем-то уже говорить. То есть, если, вот, если бы мы знали, что в этих отходах будут преобладать первый класс опасности. Для этих отходов требования одни, что они должны там быть в емкостях и захоронение их должно производиться вот в этих именно такой таре. Ну, в зависимости от того, какой отход. Там для второго класса опасности там совсем другие требования. И влияние вот этих всех отходов тоже различные тоже различие. Поэтому согласно вот этого вывода я ничего не могу ничего сказать. Смысла. Положительный, если бы увидеть отходы, увидеть, посмотреть, есть классификатор этих отходов, есть опасность, которая определяется каждого этого отхода, на что они воздействуют, каким образом действует отец, тогда можно говорить что-то конкретно. Сегодня я вообще ничего не могу сказать. Но ну, я думаю, что это может сказать, наверное, наш депутат Верховного Совета Глазунов, потому что он зам председателя комитета по экологии. Наверняка через него эти документы проходили. Если мы объект сегодня не наш, вот этот полигон не городской, он находится на балансе экоресурсов э, государственного предприятия. Поэтому вот мы не можем влиять. Именно поэтому мы не можем влиять. Ну, наверное, депутат Верховного Совета може запитати, у него є такі право за, за, запросити документи, отчет, розписано повністю докладна записка, в которой все излагалось. Вот тогда можна було говорити. Ну, наверное, проинформировать нас он бы теж мог. И депутатів, і и городської обществени. Ну і на останок ваша особиста думка з цього приводу. Як ви вважаєте, чи треба з громадою а, міста такі вот питання? У Спасибо. Спасибо, сейчас я отвечу. У меня есть сомнения: ну, во-первых, если рассмотреть требования санитарных норм к этому полигону, если первый и третий класс брать, то вот санитарная зона, согласно этих требований, должна быть 3000 метров в чем я очень сомневаюсь, что там до населенного пункта, то есть до Веселой Ивановки нашей. Кроме того, рядом кислотный завод, где работают тоже люди, у них свои там есть и проблемы, и которые они решают наверное и предприятие горнобогатительное предприятие тоже не согласится вот с таким соседством для них накладка одной санитарной зоны на ихнюю и даже перекрывает ихнюю санитарную зону захватывает весь кислотный завод это тоже наверное может быть чревато последствиями Поэтому я мое мнение пока не будет конкретно мы не увидим документы выводы по этой вот экспертиз всех пока мы не будем знать, я категорически выступаю против того, чтобы этот полигон в нашем городе был. Почему? У нас достаточно своих проблем, и, наверное, для кого не секрет, что у нас и радиационные проблемы есть. И то, что мы пытаемся создать мониторинг, проводить мониторинг в городе, это тоже о чем-то говорит. То есть и выбросы отслеживать. У нас гидрометаллургический завод есть, который Обогащает рану, дает Да, дает свои... тоже дает свое. Поэтому зачем нам лишние проблемы еще свозить со всей Украины к нам? Это что, как Чернобыль? Так. Ну, я ну. считаю, что это недопустимо. Ну и вы слышали, и Минский голова тоже сказал, что он категорически против. яким образом розрулити це тільки нужно виходити на депутата Верховного Саєта, щоб це питання косяти. Добре, дякую вам, що ви Пожалуйста. сьогодні завітали до нашої студії, що на таке актуальне питання дали відповіді. А я нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні у нас в студії була голова депутатської комісії з питань екології та санітарного стану міста Гняда Любов Федорівна.